Вы на канале Смешная Василиса. Серия называется «Что будем делать дома, если идет дождь?». Первый вариант. Представить, что на полу лава, можно передвигаться только по вещам и по мебели. Как бы так. Yes. Ты чего, сама не зашел? Ну вот. Вот наша Васенька, если канал называется Смешная Васенька, она там пазлы нашла. Ну, ей нравятся пазлы. Второй вариант. Можно сидеть в ванной, пока не пройдет дождь. Это бред. Ну как бы так долго идет. Вылезаем. Третий вариант. Мы можем просто сесть вот на кузов, если у вас есть он, и кататься. И-го-го, пока не пройдет дождь. Ну вот этот вариант. Он смешной. Конечно, сегодня. Просто можно взять... На, снимай меня. Да, не, убери руки. Внизу держи. От камеры крепко здесь еще повыше. Можно просто взять... Это четвертый вариант. Просто можно взять одеяло и быть привидением. Ну, здесь, конечно, как бы это был последний наш вариант. И прощаемся мы на нашей прекрасной Васеньке. Вася, помаши всем пока. Пока. Подписывайтесь. Но это, конечно, еще не все. Мы еще будем продолжать вести канал. Мы будем... Нет, эта серия еще не конец. Мы вечно будем вести по 3 минуты. Сейчас пошла только 2 минута. Конечно, нам очень жаль, потому что мы так все быстро сделать успели. За столько минуту. За 1 минуту или за 2 там. Вот. Ну, будем разговаривать. Снимать мою сестренку Васю, потому что она разговаривает. Васек! Ну, она, конечно, замолчала. Если смотрят это мальчики, ее зовут не Вася, а Василиса. Запомните это раз и навсегда. Просто, когда у нас родилась Васенька, вот, тетя захотела ее звать не Василиса, а Вася, сокращенно. И все начали ее звать Вася. И так у нас получилось, что она Вася. Ну, по-другому она Василиса. Проказница малая. Куда ты поползла, Вася? Коридор. Вот, смотрите. Ну, 3 минуты уже прошло. Ладно, давайте пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пока-пока.